Инна Молчанова, «Пограничники». У меня отобрали луч солнца. Вот так отобрали. Потому что кому-то не имется, что я без печали. Потому что кому-то завидно, что тонкую пряжу вывожу из кудели и небо лазуревым крашу. Потому что могу облака завернуть в бездождливую простынь. Потому что я верю, любить — это больше, чем просто. И в игольницу ткнуть неродившихся молний булавки, начитавшись на сон не Бушкова, а Мильтона с Кафкой. А еще я гляжу не поверх и не сверху донизу, и с ладони кормлю голубей, прилетевших к карнизу, и смотрю на луну через темные-темные стекла, дожидаясь затмения. И окна считаю от цоколя, не минуя 13-й, как это принято где-то, потому что душа нараспашку, а сердце раздета, потому что в глаза говорю то, что думаю. Что же я такого свершила, чтоб солнце вводили подкожно, чтоб на завтрак его подавали залеженным сыром, чтоб буравили душу вопросами в черные дыры, чтоб врывались без стука и в дом, и в дневник сновидений, чтоб сочились в замочную скважину, шарились тенью, чтоб вбивали по гвоздику в каждое смелое слово. Помогите в толпу. А в ответ: ну и что тут такого?